сказка. Дорога мечты. А как мне доехать до него? Перед маяком поворачивай, куда есть угла до угла, там перейдет. А, А так не перейдет. а так куда я доеду? Там вот край. Дорога. Понял. А он, получается, заброшенный, да? Ну, ты работаешь, значит, пролив. А, ну я понял. Просто как бы фотографии смотрел красивые, фотографии вот вместе с ним, вот, у него. Ну там фотографии с дрона снимали, короче. Короче, я не проеду. Проехать не проедешь. А, ну значит, проеду да так. А что, вода еще теплая, разденешься? Не уговорил. Какие у нас кочки. А, красота. Вот она, коса чушка, которая доходит аж вот сюда. Так я не знаю, что, назад, что, неохота уже даже ехать. Был бы гидроцикл, переплыл уже. Утку переехали. Ага. Вино какое-то вымыло. Все, приехали. Game over. Вот такие красоты.
Вот он, полуостров, чуть правее получается я его. То есть левее. Он у меня правее. Вот какой-то остров красивый. С камышами. Вон сколько бакланов здесь летает. А вот он мост. Красавец. Легенда. Вот он такой дикий пляж. Косычушки спрятаны. Красота. Просто приятно находиться здесь.